Всем привет, ребят, космос, я Черноти, и насчет переписок я вам сейчас покажу видосики. Ну, вот это неинтересно. Это просто они снимал, это тоже неинтересно. Вот это только конец интересен. Ну, только если он сейчас, конечно же, загрузится. Давайте попробуем набрать 5625 лайков. Угадайте, чей это голос. О, получилось! Офигеть! Tuberites.com. Все для начинающего ютубера. Готовый Ну, набор вообще, это вообще неинтересно. ресурсы, тогда у нас будет больше шансов сделать настоящий стрел немножечко. Куда делся этот игрок? Куда это делась девочка из белой команды? Была где-то здесь? Может быть, она убежала? Так, на белый... В смысле, на розовый... А, все. Ха! Затащили. А как мы победили-то? Так, похоже, уже втиснули. Можно тоже еще так посмотреть на него. Не знаю, какой лучше будет вариант. Эпично, конечно, смотрится. Портал у нас уже готов, но нам остается только для хорошего финала убить последнего игрока. И я думаю, эта серия заслуживает вашего лайка, ребята. И не забывайте писать ваши, если вы знаете какие-нибудь теории, чтобы их можно было проверить здесь. Вот, к примеру, вот эту теорию мы проверили сегодня про портал в ад. Ну и, как оказалось, не работает. можно ее сделать. И я думаю, эта серия заслуживает вашего лайка, ребята. И не забывайте. Нужно дольше стоять. Интересно. Но в любом случае, это офигенно. Мы создали портал в ад. Как-нибудь надо встать, чтобы было эпично смотрелось. Давайте вот сюда куда-нибудь пойдем. Портал в ад создали. Офигеть просто. Вот эта вещь. Угу. Как же это все-таки здорово. Ну, блин, почему он нас не телепортирует? Может быть, потому что у нас просто-напросто ну, короче, нет он нас не телепортировал никуда. мира адского, такого адского мира. Вот. Вот это вам можно показать одним видео. Сегодня покажу только вот это. Всем привет, ребята! С вами я, пожалуйста, подпишитесь на его канал. У него есть друг, у которого 3 ляма подписчиков. А у этого, по-моему, даже ляма не вытягивает. Ребята, обязательно поддержите это. Он выпускает очень хорошее видео. И вообще, это вы сейчас не видите плохое качество, а только специально сделано. Что ж, приятного просмотра. Он просто вышел. Короче говоря, сегодня я играл в Bed Wars. Я, как обычно, начинаю лутать ресурсы и хочу... Ребята, если сейчас будет шуметь, вы не извиняйтесь, то здесь вы не жить. Ой. Потому что кроме меня все. никто это не делает. Короче, начинаю заставлять кровать. Бац, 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 бац. И готово. Только эта штучка немножко кривовато стоит. Так-то лучше. А чем же все это время занимались мои союзники? Так, один стоит АФК. Да. Второй стоит и лутает ресурсы. Вот пока я не знаю. Падает в бездну. Просто как обычно, команда мечты. Все топчик. Чувак хочет снова попытаться достроиться до алмазов. И снова падает. Я не понимаю, это болезнь какая-то или что? Ты прав. Я не знаю, что это, но на меня оно тоже распространилось. Вот именно. Теперь этот чувак сам хочет построиться на центр. Ну, давайте посмотрим на него. Я, в принципе, не удивлен. Как я это можно? наконец-то построился на центр и решаю сразу же побежать на желтую команду вместе с синим чувачком. Синего пацана я теряю. Я вообще Вот, ребят, вы можете понять, как не он понимаю, упал? как можно было упасть на таком ровном месте. Он просто Может, свалился? снести до кровати я все-таки смогу? Раскапываю шерсть и... Блин, там он дырняк. Ну тогда и побегу отсюда, никто же не против, да? Пока-пока, пацаны. Легчайший побег с чужой базы в моей жизни. Лутаю изумрудики. Сейчас я к вам вернусь, лошары. Покупаю зельку невидимости.
Ну все, чуваки, сейчас к вам придет внезапная смерть. Да, Потихоньку пробираюсь на их вот базу. именно. Блин, меня в ловушку поймали. Но это не помешает мне сломать их кровать и убить еще сразу же 2 пацанов. Неплохо получилось, согласитесь. Согласимся. Я возродился, и к нам сразу бежит синяя какашка. Он ставит передо мной блоки, я их ломаю, и меня сзади скидывает собственный же союзник. Я не удивлюсь, если это был тот лошара, который постоянно в бездну падал. Дурацкий предатель. Вот именно. Я решаю пойти отомстить синим, и тут происходит непредвиденное. Нашу кровать просто взяли и сломали красные, которых снесли прямо в самом начале игры. Я уже забыл Это про было, них, конечно, а мои фиаско союзники, полное. видимо, тем более. И главное, тот чувак просто взял и безнаказанно сбежал. Но я просто обязан им сейчас отомстить. Забегаю на их разрушенную базу. Первому чуваку отомстила жизнь, а второго уже убил я. И вот мы остались вдвоем без кровати с чуваком, который постоянно падал в бездну. Ну, в принципе, шансы на победу еще есть. Осталось только сломать синих. Прибегаю на центр и встречаю там синего чувака. Начинаю сражаться с ним, убиваю, и он оставляет мне всего лишь 2 хп. Вот это я был на грани, конечно. Вот Он именно. возвращается, чтобы отомстить мне, но я приготовил для него сюрприз. Бам. И после этого мы с моим союзником сразу же решили пойти и сломать эту синюю кровать. Он выпил зельку невидимости, и я пошел прикрывать его, отвлекая на себя внимание синих. И он в это время разбамбливает их защиту и ломает кровать. Че ты тут встал, чувак? Получай фаербол! Не понял, куда он пропал? Это что вообще за фигня Хотя, была? по-моему, мы не знаем, он вроде вышел. Блин, зря я им мост разбомбил. Из-за этого я не смогу сейчас добраться до их базы, и нашего пацана, к сожалению, убили. Ну ничего, чувак, я сейчас отомщу за тебя. Синих я уничтожил, и осталось убить только 2 желтых, чтобы выиграть эту игру. Да, вот это реально. Первый желтый сразу же понимает, что тягаться с профессионалом ему не по силам, и просто выходит из игры. Ну, я в принципе не против. Я замечаю последнего желтого на центре, и он уже был одет в Сейчас алмаз. будет реально Вот очень это жестокий момент. Поэтому я решаю закупить себе кучу всего, чтобы расправиться с ним. Это реально сейчас будет очень смешно. Закупился и пошел на центр. Но тут происходит непредвиденное. Он просто пришел в невидимки и столкнул меня, но... Победа? Что? Каким это образом я победил? Он же скинул меня. Оказывается, когда он толкал меня в бездну, он упал сам. И почему-то упал раньше, и мне засчитали победу. Тактика, конечно, у него 10 из 10, а исполнение 0 из 10. Вот Во именно. второй игре я снова попался за зеленых, и это знак того, что я опять должен победить. Встречаю на центре 2 желтых, убиваю первого и... Вы только посмотрите на него, ребята. Он меня даже ударить не может. Блин, мне на самом деле так жалко было его убивать. Вот он бедолага, конечно. Лол, вы только посмотрите, он просто взял и вышел. Эх, испортил я игру чуваку. Но ничего, может когда-нибудь научится пвпшиться. Или удалит Майнкрафт навсегда. Я добыл на центре 3 изумрудика и замечаю, как синий чувак начинает строиться на нашу базу. Но сейчас он познает истинную профессиональную мощь. Покупаю фаербол и иду троллить его. Пока. Полетел в бездну. Улетай. Нефиг больше приходить на нашу команду. Улетай пока. Но этот чувак сюда больше и Улетай. не придет, потому что он вышел из игры. И какой же вывод из этого всего, ребята? Кто с профессионалом свяжется, тот из Майнкрафта и выйдет. Но этот чувак оставил мне в наследство целый мост на его команду. Вот Спасибо, именно. конечно, я им сейчас воспользуюсь, чтобы снизить. Но я вдруг замечаю то, что синий Если что, это пришел ютубер вместе Жека нашу с команду, топором. и мне срочно Так и надо убить гуглите. его. Че, звук Тем выключил? более, что синюю кровать уже снес наш союзник. А Ну что, нет. чувак, пипец тебе. Я снова купил себе зельку невидимости, и мы с союзником решаем пойти теперь уже на желтую команду. Но там в другой стороне стоит красный и мешает нам со своим луком. А у них даже моста на центр нету.
Блин, бесит игроки, которые все Да, игру это стоят на нереально базе бесит. и Хотя дефают там, кровать. как всегда, Ну так же сам неинтересно чудесно. играть. Выпиваю зельку, и мы уже решаем закончить начатое. Я закрываю себя блоками и начинаю действовать по своей любимой тактике. Раскапываем, раскапываем, копаем. Да где эта чертова кровать? О, союзник облегчил мне задачу. Ну что ж, надо выбираться отсюда теперь. Ой, это что вообще такое? Меня спалили? Вот это пипец, конечно. Ну что ж, теперь осталось только снести красных, которые всю свою жизнь стоят на базе и дефают ее. Вот именно. Ну, всё. Я купил себе Интересно. невзрываемое стекло, а то эти пацаны с фаерболами решили, что они самые умные. Ха-ха. Опа, красный чувак с луком решил выйти со своей базы. Но это была твоя роковая ошибка. Ну, Можешь сразу выйти из игры, все равно у тебя нет шансов. Но сдаваться они совершенно не хотят и начинают обстреливать меня. Я потихоньку помаленьку строю мост и вижу, как два красных пацана куда-то побежали. Куда же они? да. О, ничего себе! Оказывается, тут есть проход на центр, а я даже не знал. Но это значительно облегчает мне задачу. Я снова продолжаю строиться к центру и замечаю, что этот красный чувак опять решил сгонять на центр. Ну все, этого я больше не потерплю. Спускаюсь к нему, и он начинает убегать, но выбора у него особо не было. Как уже было так. И я решаю больше не подпускать их сюда никогда. А что? У меня есть алмазка, золотые яблоки, блоки. Что еще надо? Я могу оборонять это место бесконечно, пока не умру от старости. Но все-таки они решили испытать мою профессиональность на прочность. Посмотрим, что у них из этого вышло. Да. День игры. Первая ножка для меня подарок. И пока я этих лошар отвлекал, мой союзник наконец-то сломал им кровать. Ну что ж, пойдем добивать. Первый есть, второй закупается, остался всего лишь один. Но блин, куда он делся? Неужели сбежал и его придется искать 100 лет? Да, А нет, он сам себя конечно. спалил, лошара. Ну вот и все. Наконец-то еще одна победа. Сегодня я играл в Эдвард. Ну что ж, на этом все, ребята. И пока никто из вас не выключил это видео, обязательно не забудьте поставить лайк и подписаться на мой канал. То же самое касается моего канала и его канала. Ребятки, если вам понравилось видео, ставьте лайк. Если не понравилось,